Всем привет! Так, закрою окно, а то ничего не слышно. Я сегодня уже была на пробежке, буду обедать. Сейчас почти 11 часов, и обедаю я последнее время вкусными бутерами. Вот такими. В общем, здесь идет просто хлеб, помидоры нарезанные, так, средней толстоты. И сверху я ложу всегда сыр и разогреваю это все в микроволновке. Просто обожаю последнее время такие бутеры. Я их жру постоянно. Вот могу целый день одни эти бутерброды есть. Я вчера так потренировалась очень сильно. Тренировка была на попу и ноги. Я ее, в принципе, сделала налегке. Но, блин, на следующий день у меня так все болело. Вот что значит не тренироваться интенсивно. Именно не делать какие-то упражнения разные, не делать интервальных тренировок. Когда ты делаешь все обыденно, каждый день одно и то же, тело привыкает, мышцы привыкают, соответственно, после этого никакого эффекта. Ты что делаешь? Что-то, что тренируешься, вообще никакого эффекта. И вот я опять вернулась к тренировкам, именно к девушке, по которой я занималась, и все супер просто. Она делала немножко по-другому тренировку, я сделала 2 круга, 4 упражнения, что-то там, каждое упражнение по минуте. Это заняло вообще, минимум времени, как вы понимаете, но зато было очень продуктивно. У меня жопа, извиняюсь за выражение, болит просто неистово. Причем сегодня уже 2-й день. Я вчера думала побегать, но не бегала, потому что очень все болело. Кстати, я теперь бегаю по утрам, потому что днем, когда я раньше бегала, в прошлом влоге, там, в каком-то недавнем, и это жесть просто была. Мало того, что жарко, тяжело бежать, еще из-за жары. Еще у меня такая печаль была, когда бегала сегодня, зацепилась за какой-то куст, а этот куст оказался крапивой или крапивой. В 7 часов выбежала, и сейчас 11, вот до сих пор у меня болит палец. Всем приятного аппетита! Картина еще та. Кстати, да, я же ездила на Украину. Там, конечно, людей очень мало. Допустим, в городе, где вот я была, в городе Янакиево, людей очень мало. Ты вспоминаешь просто, как было раньше, и сопоставляешь эти 2 момента, и они совсем разные. Раньше по улицам куча людей бегала куда-то на работу, как-то что-то. Сейчас вообще мизер людей, в магазинах полупустые полки. А если и привозят что-то, то в меньшем количестве уже, чем раньше. Цены, кстати, там такие же, как и в России. Допустим, в сравнении с Воронежем, я вам скажу, что цены у нас там такие же, именно на Донбассе. Не знаю, как в других городах, я не буду говорить за другие. Вот за город Янакиево я могу сказать с точностью. Но если взять в расчет, что это небольшой городок, то в больших городах может быть цены даже и поболее. Допустим, такие как Донецк, Луганск. Есть, конечно, что-то где-то дешевле, чем здесь в России. Если взять в расчет там мороженое какое-то, какие-то конфетки, да, цены могут быть немного ниже. И вот честно, когда я ехала, словила себя на мысли, что вот природа России мне как-то нравится больше, чем природа Украины. Вот эти березы, березовые рощи меня просто завораживают. Я не знаю почему. Вот это сочетание берез с какими-то, я не знаю, тополями, особенно с соснами, это вообще что-то неописуемое. У нас такого нет. У нас вот мы ехали, допустим, проехали украинскую границу, и, в смысле, как украинскую, ДНРовскую границу, акации, акации, акации.
просто кусты, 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 деревьев очень мало. В основном, если есть деревья, то акации какие-то, я не знаю, еще там какие-то деревья. В общем, как-то очень скудно все, некрасиво. И да, в целом-то картина красивая, также поля, деревья там какие-то и кустарники. Но вот именно если всматриваться в природу, в саму ее красоту, да, в глубину, так сказать, посмотреть, то российская вот именно природа мне как-то вот больше по душе. Я не знаю, может быть, у кого-то еще есть такие ощущения, но... И, кстати, да, что я заметила, что в городе, допустим, вот в Янакиево в частности, да, стало намного чище, намного чище. Вот хочу всем, так как меня большая часть россиян смотрит, хочу сказать всем, давайте будем следовать этому, да, давайте будем чистоту внедрять и начинать опять же с себя, потому что, честно, я, наверное, скоро буду на улице просто, знаете, есть такой канал и организация такая обычных людей, да, Стоп-хам называется. Так вот, я скоро буду, наверное, так же делать, только с теми людьми, которые ссорят на улице. Меня добивает, когда идут 2 метра до мусорника, берут пачку, с пачки сигарет снимают вот эту фольгу и прозрачный пакетик и выбрасывают на землю. Вы что? Идиоты, простите меня. Хотя почему я должна извиняться? Идиоты, реально идиоты. Окурок кидать где-то вот, швырять мы любим вот так вот. Извините меня, вы изверги, вы звери, что ли? Я на границе съела там какой-то батончик и с бумажкой ехала, так как на ДНРовской границе нас не высаживали, у нас просто проверили паспорта и все, как бы, и мы не выходили из автобуса. Так я ехала практически до самого дома, и уже дома выбросила эту бумажку.
если всматриваться в природу, в саму ее красоту, да, в глубину, так сказать, посмотреть, то российская вот именно природа мне как-то вот больше по душе. Я не знаю, может быть, у кого-то еще есть такие ощущения, но... И, кстати, да, что я заметила, что в городе, допустим, вот в Янакиево, в частности, да, стало намного чище, намного чище. Вот хочу всем, так как меня большая часть россиян смотрит, хочу сказать всем, давайте будем следовать этому, да, давайте будем чистоту внедрять и начинать опять же с себя, потому что, честно, я, наверное, скоро буду на улице просто, знаете, есть такой канал и организация такая обычных людей, да, Стоп-хам называется. Так вот, я скоро буду, наверное, так же делать, только с теми людьми, которые ссорят на улице. Меня добивает, когда идут 2 метра до мусорника, берут пачку, с пачки сигарет снимают вот эту фольгу и прозрачный пакетик и выбрасывают на землю. Вы что? Идиоты, простите меня. Хотя, почему я должна извиняться? Идиоты, реально идиоты. Окурок кидать где-то, вот швырять мы любим вот так вот. Извините меня, вы изверги, вы звери, что ли? Я на границе съела там какой-то батончик и с бумажкой ехала, так как на ДНРовской границе нас не высаживали, у нас просто проверили паспорта и все, как бы, и мы не выходили из автобуса. Так я ехала практически до самого дома, и уже дома выбросила эту бумажку. Всем привет! Так, закрою окно, а то ничего не слышно. Я сегодня уже была на пробежке, буду обедать. Сейчас почти 11 часов. И обедаю я последнее время вкусными бутерами. Вот такими. В общем, здесь идет просто хлеб, помидоры нарезанные, так, средней толстоты. И сверху я ложу всегда сыр и разогреваю это все в микроволновке. Просто обожаю последнее время такие бутеры. Я их жру постоянно. Вот могу целый день одни эти бутерброды есть. Я вчера так потренировалась очень сильно. Тренировка была на попу и ноги. Я ее, в принципе, сделала налегке. Но, блин, на следующий день у меня так все болело. Вот что значит не тренироваться интенсивно. Именно не делать какие-то упражнения разные, не делать интервальных тренировок. Когда ты делаешь все обыденно, каждый день одно и то же, тело привыкает, мышцы привыкают, соответственно, после этого никакого эффекта. Ты что делаешь? Что-то, что тренируешься, вообще никакого эффекта. И вот я опять вернулась к тренировкам, именно к девушке, по которой я занималась, и все супер просто. Она
делала немножко по-другому тренировку. Я сделала 2 круга, 4. Раньше цены, кстати, там такие же, как и в России. Допустим, в сравнении с Воронежем, я вам скажу, что цены у нас там такие же, именно на Донбассе. Не знаю, как в других городах, я не буду говорить за другие. Вот за город Янакиево я могу сказать с точностью. Но если взять в расчет, что это небольшой городок, то в больших городах может быть цены даже и поболее. Допустим, такие как Донецк, Луганск. Есть, конечно, что-то где-то дешевле, чем здесь в России. Если взять в расчет там мороженое какое-то, какие-то конфетки, да, цены могут быть немного ниже. И вот честно, когда я ехала, словила себя на мысли, что вот природа России мне как-то нравится больше, чем природа Украины. Вот эти березы, березовые рощи меня просто завораживают. Я не знаю почему. Вот это сочетание берез с какими-то, я не знаю, тополями, особенно с соснами, это вообще что-то неописуемое. У нас такого нет. У нас вот мы ехали, допустим, проехали украинскую границу, и, ну, в смысле, как украинскую, ДНРовскую границу. Акации, акации, акации. Просто кусты, кусты, кусты. Деревьев очень мало. В основном, если есть деревья, то акации какие-то, я не знаю, еще там какие-то деревья. В общем, как-то очень скудно все, некрасиво. И да, в целом-то картина красивая. Также поля, деревья там какие-то и кустарники. Но вот именно упражнения, что-то там, каждое упражнение по минуте, это заняло вообще, ну, минимум времени, как вы понимаете, но зато было очень продуктивно. У меня жопа, извиняюсь за выражение, болит просто неистово. Причем сегодня уже 2-й день. Я вчера думала побегать, но не бегала, потому что очень все болело. Кстати, я теперь бегаю по утрам, потому что днем, когда я раньше бегала, в прошлом влоге, там в каком-то недавнем, и это жесть просто была. Мало того, что жарко, тяжело бежать, еще из-за жары. Еще у меня такая печаль была. Я, когда бегала сегодня, зацепилась за какой-то куст, а этот куст оказался крапивой или крапивой. В 7 часов выбежала, и сейчас 11. Вот до сих пор у меня болит палец. Всем приятного аппетита! Картина еще та. Кстати, да, я же ездила на Украину. Там, конечно, людей очень мало. Допустим, в городе, где вот я была, в городе Янакиево, людей очень мало. Ты вспоминаешь просто, как было раньше, и сопоставляешь эти два момента, и они совсем разные. Раньше по улицам куча людей бегала куда-то на работу, как-то что-то. Сейчас вообще мизер людей, в магазинах полупустые полки. А если и привозят что-то, то в меньшем количестве уже, чем раньше.